Это видео для тех, кто устал мыть посуду вручную. Жми ссылку на моем канале и получи информацию и большой выбор моделей. Вы не поверите? Эта мини-посудомойка работает даже без подключения к воде. Просто заливаешь воду сверху, нажимаешь кнопку, и все чисто. 5 режимов. От быстрой мойки до чистки фруктов. Компактная, мощная, помещается хоть в шкаф, хоть в фургон. Переходите по ссылке на моем канале, там больше информации и большой выбор моделей.